Храп – явление крайне неприятное, особенно для человека, который спит рядом. Да и сам храпящий чувствует дискомфорт от того, что храпит, ведь он мешает спящему рядом человеку, к тому же сам периодически просыпается от собственного храпа. Также не нужно забывать, что храп свидетельствует о некоторых проблемах со здоровьем. Рассмотрим самые эффективные способы избавления от храпа в домашних условиях. Первый способ – облепиховое масло. Облепиховое масло увлажняет слизистую, препятствует размножению болезнетворных бактерий и укрепляет иммунитет. Для лечения закапывайте по одной капле этого масла в каждую ноздрю за 4-5 часов до сна на протяжении месяца. Второй способ – кора дуба и календула. Для лечения возьмите столовую ложку измельченной коры дуба и столовую ложку цветков календулы. Залейте их половиной литра кипятка и дайте настояться 2 часа в закрытой посуде, затем процедите. В течение дня после каждого приема пищи и обязательно перед сном тщательно полощите этим настоем горло. Дубовая кора повысит тонус мягких тканей носоглотки, а календула снимет воспаление. Третий способ – капуста и мед. Капуста богата витамином Е, что способствует восстановлению нормальной структуры слизистых оболочек, а в сочетании с медом обладает прекрасными тонизирующими свойствами. Для лечения выпивайте перед сном стакан свежевыжатого капустного сока с чайной ложкой меда. Продолжайте такое лечение ежедневно и не менее 6 месяцев. Четвертый способ – оливковое масло. Достаточно эффективным народным средством в лечении храпа является закапывание обычного оливкового масла в нос. Данную процедуру предпочтительно осуществлять 2 раза в день. Подобное закапывание носа приводит к тому, что уменьшаются отеки тканей и улучшается дыхание. Также ежедневно перед сном полощите горло столовой ложкой оливкового масла. Благодаря оливковому маслу смягчается глотка и устраняется сухость дыхательных путей. Пятый способ – печеная морковь. Печеная морковь поможет при храпе. Для ее приготовления вымойте 3 моркови, положите их в духовку и запеките до мягкости. Ешьте в течение дня по 1 моркови перед очередным приемом пищи. Такое лечение можно проводить без ограничений во времени. Для профилактики храпа придерживайтесь некоторых правил. Не употребляйте перед сном снотворное, алкоголь и кофе. Они расслабляют мышцы горла и способствуют возникновению храпа. Не переедайте и откажитесь от жирной пищи, так как все это давит на диафрагму и ограничивает воздушный поток. Увлажняйте воздух в спальне. Сухость часто становится причиной храпа. Не переутомляйтесь и спите в достаточном количестве. Невысыпание расслабляет мышцы горла и приводит к храпу. Всем успехов и будьте здоровы!